Всем привет! Меня зовут Дима, и сегодня я расскажу, как настроить выгрузку новых писем из Яндекс.Почта в Bittrex24 в виде новых сделок. Это нужно, чтобы в автоматическом режиме передавать новые письма из Яндекс.Почта в другие системы. Например, в Bittrex24 создавать новые сделки, удобно хранить, обрабатывать и всячески взаимодействовать с ними в дальнейшем. А теперь давайте перейдем к настройке. Для начала необходимо создать новую связь. Далее необходимо выбрать систему источника данных Яндекс.Почта. Далее необходимо указать действие. Получить новые письма. На этом этапе вам необходимо подключить ваш аккаунт Яндекс.Почта к сервису Apex Drive. Для этого необходимо указать email и пароль личного кабинета Яндекс.Почта, но перед этим необходимо перейти в настройки и проверить, включены ли соответствующие галочки. В настройках переходим в раздел «Почтовые программы». Проверяем, чтобы стояла галочка сервера IMAP, а также портальный пароль. Если эти галочки стоят, возвращаемся в сервис Apex Drive и прописываем в соответствующие поля email и пароль личного кабинета Яндекс.Почта. После того, как необходимые поля заполнены, кликаем «Сохранить». Когда подключенный логин отобразился в списке «Активные аккаунты», выбираем его и кликаем «Продолжить». На этом этапе вам необходимо выбрать папку, из которой вы хотите получать новые письма. В данном случае меня интересует папка входящих писем, поэтому я выбираю ее. На этом этапе вы можете настроить фильтр данных. В данном случае в этом необходимости нет, поэтому просто кликаем «Продолжить». На этом этапе вы видите данные по одному из ваших писем. Если вас все устраивает, кликаем «Далее». На этом настройка источника данных Яндекс.Почта успешно завершена. Теперь необходимо перейти к настройке приема данных. В качестве системы приема данных выбираем Bittrex24. Далее необходимо выбрать действие. Если вы хотите создавать новые сделки на основании новых писем из Яндекс.Почта, выбираем действие «Отправка сделок». На этом этапе вам необходимо подключить ваш аккаунт Bittrex24 к сервису Apex Drive. Для начала необходимо указать тип установки вашего Bittrex – облачная или коробочная версия, указать страну регистрации вашего Bittrex, а также прописать домен портала. Для этого перейдем в личный кабинет Bittrex24. Для начала необходимо установить наше приложение в маркете приложений. В поле поиска прописываем Apex Drive через дефис. Устанавливаем приложение Apex Drive в ваш Bittrex24. После установки приложения копируем домен портала из адресной строки без дополнительных символов. Теперь кликаем «Сохранить». В появившемся окне авторизации необходимо указать логин и пароль пользователя Bittrex24 с правами, которые нужны для работы с выбранной сущностью, в данном случае со сделками. Когда подключенный логин отобразился в списке «Активные аккаунты», выбираем его и кликаем «Продолжить». На этом этапе вы видите поля Bittrex24, в которые можете назначить переменный из Яндекс.Почта. Для того, чтобы это сделать, кликните в поле и выберите переменную из выпадающего списка. Обратите внимание, что данные, которые содержатся в теле письма, идут единым целым, и вы не можете отдельно назначить переменную, в которой содержится имя. Для того, чтобы это сделать, нам необходимо распарсить тело письма при помощи блоков форматирования. Для того, чтобы вытянуть из тела письма несколько значений, такие как имя, телефон и email, нам потребуется несколько блоков форматирования. Добавляем блок форматирования между источником и приемом данных.
В поле для форматирования выбираем текстовое сообщение. Действие выбираем «Вырезать от до». В полях от символов до символов нам необходимо указать граничные значения, внутри которых мы хотим вырезать данные. Для того, чтобы узнать, какие именно, нам необходимо открыть наше письмо. В данном случае нам необходимо вырезать имя и фамилию. Для этого нам необходимо указать ФИО с пробелом в поле от символов. И также телефон с пробелом в поле до символов. Тип нам необходимо выбрать «Не включать указанные символы». В результате мы видим, как было текстовое сообщение полностью и как стало. В значении отображается только имя и фамилия. Аналогичную процедуру нам необходимо проделать для того, чтобы выделить в отдельную переменную телефон и email. Для этого добавляем еще два блока форматирования. В поле для форматирования также остается текстовое сообщение. Действие «Вырезать от до». В поле от символов до символов меняем значение. Теперь нам необходимо от символов телефон с пробелом, до символов email с пробелом. Тип по-прежнему указываем «Не включать указанные символы». И теперь мы снова видим, как было до и как стало после форматирования. Сделаем эту процедуру еще для последнего блока форматирования. От символов указываем email с пробелом. До символов в данном случае ничего не нужно указывать, так как в теле письма после имейла у нас не идут больше никакие данные. Тип указываем «Не включать указанные символы». И опять видим, как было до и как стало после форматирования. Теперь мы можем продолжить настройку полей Bittrex24. Теперь мы можем назначить в поле «Имя» отдельную переменную, которая была создана при помощи блока форматирования. Она находится в самом низу списка. Проделываем аналогичную процедуру для полей с телефоном и с имейлом. Также не забываем назначить воронку и статус, в которой будут создаваться новые сделки. И также указываем название сделки. Обратите внимание, в полях вы можете назначать не только переменные, но и прописывать значения вручную. Когда все необходимые поля заполнены, опускаемся вниз страницы и кликаем «Продолжить». На этом этапе вы видите пример данных, которые будут отправляться в Bittrex24 в качестве новых сделок при каждом новом письме из Яндекс.Почта. Для того, чтобы проверить корректность настройки, кликаем «Отправить тестовые данные» в Bittrex24. После успешной отправки переходим в Bittrex24 и проверяем результат. Если вас все устраивает, возвращаемся в сервис Apex Drive и продолжаем настройку. На этом настройка приема данных Bittrex24 успешно завершена. Теперь необходимо включить автообновление и выбрать интервал срабатывания связи, например, один раз в 5 минут. На этом все. Желаю вам успешных настроек интеграции и удачи!